Люди губернского города. Люди и города. Их судьбы переплетаются. Кто жил в Пскове и как влиял на его развитие? Чем занимались горожане? Что их интересовало и беспокоило? О чем они думали и размышляли? Заглянем на пару веков назад, погрузимся в то непростое время и узнаем, как жили люди губернского города. Добрый вечер, у микрофона Елена Яковлева. Сегодня мы перенесемся из губернского Пскова в Бежанский район, в село Чихачево, которое ранее принадлежало Новоржевскому уезду. О нем было известно еще в XIII веке, а в начале XX-го, когда здесь появилась железная дорога, в 1901 году был построен вокзал, сохранившийся до сих пор, а село стало станцией. Эти места известны еще и потомками рода Чихачевых, которые владели этими землями на протяжении многих лет. О представителях этого рода мы сегодня и поговорим. Род Чихачевых упоминается в русских летописях с XVI века. Он был самым многочисленным дворянским родом в Новоржевском уезде Псковской губернии и находился в родственных связях со многими другими известными помещиками – философами, Львовыми, Ниеловыми, Шульгиными. О представителях рода Чихачевых мы поговорили с заведующей краеведческим отделом Псковской областной научной библиотеки Еленой Киселевой. Новоржевский уезд в те времена был очень-очень обширный, он затрагивал и теперешний Бежанинский район, и Новоржевский теперешний, то есть очень-очень большой район был. Но мы знаем, что с этим районом связано еще имя нашего всего, солнца русской поэзии Александра Сергеевича Пушкина. Этот род, понятно, раз он обширный, стало быть, находился в очень таких широких связях с другими дворянскими родами. Да? Но мы уже говорили в предыдущих передачах, что дворяне старались все друг с другом связываться брачными какими-то узами. Все родня друг другу. Все родня друг другу, совершенно верно. И самое, наверное, интересное, с кем был связан род Чихачевых, это, конечно же, тоже с Александром Сергеевичем Пушкиным. Один из представителей рода Ганнибалов, конкретно Исаак Абрамович Ганнибал, был женат на Анне Андреевне Чихачевой. Тут уже Александр Сергеевич появляется на нашем горизонте, но он еще впереди появится. О ком мы знаем, о предках Чихачевых, это связанных уже с XVI веком. Это был Данила Чихачев. Он был воеводой в пограничной со шведами крепости Надиса, и нам известно, что он погиб в 1580 году. А другие такие известные представители рода Чихачевых, это уже более близкие к нам по времени, это, в частности, XVIII век, Матвей Николаевич Чихачев. Он был новоржевским предводителем дворянства в 1783 году, а мы говорили, что быть предводителем дворянства – это очень высокая должность и очень высокая честь. И в 1789 году они получают, я имею в виду дворянский род Чихачевых, получают подтверждение и признание в своем древнем дворянстве, и их дворянское имя заносится в 6-ю родословную книгу дворян Псковской губернии. А его сын уже, Матвей Николаевич, Николай Матвеевич Чихачев, действительно статский советник. Он интересен тем, что был советником у директора Академии наук при Екатерине II к ему княгине Дашковой. Мы знаем, что в Петербурге у него был собственный дом. В Псковской губернии Николаю Матвеевичу принадлежало 12 деревень с селом Добрывичи во главе. Там будет находиться и находилась родовая усыпальница Чихачевых. И также церковь в честь Тихвинской Божией Матери, построенная тоже тщанием, стараниями помещиков Чихачевых. У Николая Чихачева было большое семейство – 2 сына и 3 дочери. Сыновья пошли в морскую службу. Старший сын Матвей принимал участие в войне 1812 года. Спустя 10 лет ушел в отставку по болезни, капитаном 2-го ранга. Его младший брат Михаил поступает в морской кадетский корпус и становится гардемарином. Он провел в плаваниях 5 лет. За это время успел принять участие в многочисленных походах, сражениях с французами, где отмечали его храбрость. В конце 1821 года Михаил уходит в отставку, поскольку море принесло ему, кроме наград и славы, многочисленные болезни, ревматизм и чехотку. Поправлять здоровье, он отправляется к семье в Псковскую губернию, но там продолжает вести активную жизнь. Выйдя в отставку, он не просто является помещиком, который сидит в своей деревне, его выбирают на 3-летний срок заседателем Новоржевского уездного суда. То есть это тоже и большая честь для человека. Дальнейшая его судьба связана с его судейской деятельностью. В 1829 году его выбирают опять в заседатели суда на следующее 3-летие. В конце 20-х, начале 30-х годов он женится и умирает где-то не позже 1834 года. Но еще хочу сказать, он был знаком с Пушкиным. Близко ли были они знакомы? На короткой ноге или, скажем, просто были знакомы? Но у нас есть точное свидетельство, что он знаком с
Пушкиным. Дело в том, что мы знаем, что за Пушкиным следил агент Башняк, и вот этот Башняк пишет записки своей тайным донесением. «Познакомясь в гостинице с уездным заседателем Чихачевым, я услышал от него, что он Чихачев с Пушкиным сам близко знаком. Но каких-то несомненных доказательств, да, что вот они были на короткой ноге, у Пушкина мы не находим. Тем не менее, все равно, раз агент пишет, значит, что-то такое было». Одним из ярких известных представителей рода Чихачевых был сын Матвея Чихачева Николай, названный в честь деда. Это, кстати, одна из морских традиций – давать имена детям таким образом. Он родился в 1830 году в Добрывичах. О нем рассказывает Елена Киселева. Николай Матвеевич Чихачев, сын Матвея Николаевича Чихачева, и Софьи Дмитриевне Урусовой. Он уже адмирал Российского флота, генерал-адъютант, государственный деятель, начальник главного морского штаба и управляющий морским министерством, то есть военный морской министр. В 1848 году окончил морской кадетский корпус, получает чин мичмана, да, это первый такой вот. И до 1851 года служит на Северных Охотских морях. А с 1851 года участвует в морской амурской экспедиции Невельского, исследует Дальний Восток. Он исследовал районы Нижнего Преамурья и бассейн реки Амгунь. Там он здесь описывает залив Де-Кастре в Японском море. А через несколько лет уже в должности старшего офицера шхуны «Восток» участвует в составлении описания побережья Сахалина. И его экипаж ищет залежи угля. И, надо сказать, ему очень повезло. Вот из всех экспедиций, которые были отосланы искать уголь, ему повезло больше всех. Он нашел залежи угля, которые прямо вот пласты на поверхность выходят. Но наиболее значительным событием, которое произошло 9 сентября 1853 года, в этот день шхуна «Восток» через пролив прошла из Японское море в Охотское, и был пролив, который получил название пролив Невельского. Несколько лет Николай Матвеевич Чихачев находился на командных должностях сухопутных и морских сил, расположенных на Амуре. Через несколько лет был переведен на должность для особых поручений при генерал-губернаторе Восточной Сибири. И там основывает первое долговременное русское поселение на Сахалине, военный порт Дуэ. Это населенный пункт существует и сейчас. И через несколько лет, прослужа в сибирской флотилии, совершает путешествие в Китай. Представляете, в то время Китай – это очень закрытая территория. Описывает залив Ольги, залив Владимира, исследует Татарский пролив. И в 1858 году Николаю Матвеевичу присваивается звание капитана второго ранга, он командует корветом «Вол», паровым фрегатом «Светлана». Николай Матвеевич стоял вот уже у истоков нового совершенно флота. После вот Крымской войны, когда Россия потерпела страшное поражение, флот надо было возрождать. И всю последующую жизнь Николай Матвеевич посвятил именно этому, возрождению русского флота. 2 года подряд он адъютант его императорского высочества генерал-адмирала великого князя Константина Николаевича. В течение 22 лет Николай Матвеевич был еще и директором Русского общества пароходства и торговли и внес значительный вклад в укрепление этого общества. Это общество занималось в основном перевозками. Очень-очень много сделал для развития экономики России того времени. В 1867 году Николаю Матвеевичу присваивается чин контр-адмирала. Участвует он и в войне русско-турецкой 1877-1878 года. Он начальник обороны города Одессы. Принимает активное участие в военно-морских операциях в устье Дуная. В 1880 году он вице-адмирал, а с 1884 года занимает должность начальника главного морского штаба и одновременно является командиром эскадры в Балтийском море. Очень много чинов, наград, обязанностей несет Николай Матвеевич Чихачев, и все это для того, чтобы разросся русский боевой флот не только на Балтийском, но и на Черном море. Всеми силами стремился он к скорейшему переходу от парусного к паровому флоту. Строились доки в Севастополе, улучшилась работа Балтийского судостроительного завода, начал работу порт в Лиепае, Латвия, один из самых сильных укрепленных портов на Балтийском море. За все эти заслуги его отмечает император Александр II. Также стоит вспомнить, что именно Чихачев привлек своего сослуживца Дмитрия Менделеева к созданию бездымного пороха. Кажется, служба Николая Матвеевича проходит далеко от Псковской области, да, там и Южное море, и Черное море, и Балтийское море, и в столицах, но тем не менее он все равно не забывает свой родной край. 1901 года
Он является членом Новоржевского уездного земского собрания, почетный мировой судьей Новоржевского района, подчеркиваю, почетный, да, то есть это большая честь. Участвовал в работе Псковского археологического общества. И он еще также принял участие в строительстве железной дороги Дно-Новосокольники. Он в государственную казну передал часть своих денежных личных средств на дополнительные изыскательские работы, связанные со строительством железной дороги. Вот это вот благодаря Николаю Матвеевичу вот эта станция Чихачева и появилась. Он встретил еще 1917 год, но на его счастье, наверное, он не дожил до февральской революции. Он умер в ночь с 1 на 2 января 1917 года. Судя по газетам того времени, предполагалось, что, учитывая, что он деятель такого ранга, да, член Государственного совета, он должен был быть похоронен на Никольском кладбище Александра Невской лавры, но, тем не менее, по каким-то причинам намерения эти были изменены, и он был похоронен в имении Добрынича, да, куда он был доставлен специальным царским поездом. Ну, немножко о наградах Чихачева. Помимо российских наград, у него были французский орден почетного легиона, греческий орден Спасителя второй степени, датский орден Даннеброг, прусский орден, бухарский, сербский, черногорские ордена. Как увековечено имя Николая Матвеевича Чихачева? Мыс в Татарском проливе, остров в Корейском проливе, остров в Японском море. Вот имя Псковича, где, в каких дальних пределах. Он был удостоен звания почетный гражданин города Одессы. В Барнауле, Николаевске на Амуре именем Чихачева названы улицы. И вот Николай Егорович Врангель, известный военный промышленник, отец того самого Врангеля, участника гражданской войны, так писал о Николае Матвеевиче. С председателем Русского общества пароходства и торговли, адмиралом Николаем Матвеевичем Чихачевым, мы сработались, и надо сказать, что работа с ним была удовольствием. В нем не было ничего от бюрократа. Он был живым, энергичным человеком, умным, инициативным и с хорошей русской смекалкой. Самое же главное, работал он не потому, что от этого могла получиться какая-то польза для него лично, а просто потому, что он любил работу как таковую и себя в ней видел не дельцом, а человеком общественным. На свою работу он смотрел как на важное для России дело. Напомню, сегодня мы говорили о самых известных представителях дворянского рода Чихачевых. С вами была Елена Яковлева. До новых встреч.